तो गाइज आपको वीडियो क्लिप और थंबनेल देख के पता लग गया होगा कि मैं आज कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया हूँ। आपका प्यार और सपोर्ट के वजह से मैं आज 300 सब्सक्राइबर पर हूँ। 300 स्पेशल वीडियो कुछ भी नहीं आया, इसलिए इस वीडियो के एंड पे हो या बीच पे 100 रुपीज़ का रिडीम कोड रहने वाला है। तो चलो वीडियो एंजॉय करो। Тебя накормленные беда моя, ты на шунгере души педалами любима, так и стоит аллергантными родимыми храним про запасы угнетенными сердцами воспевалась биты за время. Навела жадных сил, ломилась умирать и время не давалась, просила просто доверять под этим кто-то негатив, а тем, кто не увидит свет и больно ласково красиво закручивалась уже. Мы намерены выйти себя как дети пути, брали что хотим, и скорее я не смог в этом мире один. Благослови сегодня забудем. Моя дикая пленника Сандра. А я прикрыт, ночами коптит, разрушить опять строим мосты. Но если не ты, кто меня спасет? Улетает дым, она знает пол. Позволь раствориться в объятиях.